Приветствую, меня зовут Алекс Лесник, и это видео с нашего небольшого полевого выхода, в котором я пытался развести костер, не используя при этом каких-либо режущих инструментов. Интересно? Ну что, давайте тогда посмотрим, что у меня получилось. Итак, мы находимся на месте, и для того, вот мы уже пока шли, сломали таких веточек, чтобы разводить костер. И чтобы нам добыть огонь, во-первых, нужны спички, и нужно что-то поджигать. Но бумагу мы поджигать не будем. Будем использовать природный материал. Хотя бумага. В общем, это бересту. Береста очень хорошо горит. И она у нас есть. Ее вы обязательно перед тем, как идти в лес, заготовьте заранее. Итак, мы нашли много сухих веточек. Теперь нужно их сорвать и собрать все в одну кучу. Мы же без топора, без ножа разводим. Итак, вот я сложил в кучу все наши веточки. Береста заранее заготовленная. И спички. Кстати, спичек здесь очень много, большая упаковка, и это неудобно. Поэтому носите их в небольшом количестве, в нескольких упаковках и в герметичных. В мешочек положите их, чтобы нормально было все. Итак, ну что, начинаем. Нет, сначала, для начала, надо бересту все разломать, чтобы она лучше зажигалась. Это элементарно. Итак, чтобы на этом куске бересты было побольше волокон, мы его разминаем. Он будет гореть лучше. Все отлично. Так, оставляем здесь одну палочку. Остальное кладем под самый низ. Хотя нет, вот так покажу. Все, вот так сойдет. И наконец-то разводим костер. Здесь спичек много, поэтому я буду разводить двумя. Так, все делаем аккуратно. Так, сейчас подождем, пока разгорится. Так, начинаем поджигать. О, отлично, смотрите, береста сухая, поэтому горит все отлично. Так, ее поднесем. О, так, все отлично. Теперь надо подождать, пока она разгорится. В это время готовим наши маленькие веточки, и можно уже их класть в костер. Тебе нормально? Так, это уберем. Все. Все очень просто. Итак, как видите, костер разгорается. Теперь мы кладем веточки побольше, побольше, побольше. Что-то он тухнуть начал, скотина. Как видите, это не составляет особого труда. Итак, я показал вам, как разжечь костер, используя только одни спички. И нашел прекрасное дерево, на котором можно сделать НП. Как это сделать, узнаете в следующем видео. Кстати, видели мою пневматическую винтовку? Ее я собираюсь затюнить. Тоже сниму об этом видео. Ну, а с вами был Лесник. До новых встреч. Не забудьте оценить это видео, подписаться на канал. Всем пока!